Чтоб там повернул. Там, где раньше у меня офис был, где мог гвардейский. Блять! Есть стекло. Пизда, блядь. Ёпарсы ты, блядь. Садился? Ага, все. Улетел справа. Вот эта машина 636-я сбила. Летел прям под него. Все. Все, блядь. Живой. Скорую вызывай. Смотри, смотри. Открывай быстрее, блядь! Запись видеорегистратора. И вот туда уебал. Недавно попал в такую ситуацию, я ехала ночью, у меня неожиданно закончился бензин. И как бы непонятно, что делать. А там каждый... Ебаный, блядь. Пидорас, блядь, а.
это движняк. Секса на вас, я мать дуромань. Залегай бы, бабуля, плотные шкуры. Пальца питбули, монополики, чтобы трясутся. Зитёк-то? Или кто это получается? Дядь? Зитёк? Беспроигрышный, да? Лучший, я бы даже сказал. Ох, ёб твою мать. Нихера себе. Ебать. Вообще. К победе. 0+. У нас 2 машины. У меня франшиза. А я вожу аккуратно. Сколько вы сэкономили на каско в Liberty страхование? Еще какая дистанция была до них. Ты что ли, блядь? Точно. Говорили, вот, дескать, должны же мне по контракту. Он говорит, какие деньги, ты что, мы тебя уволили. Угу. Все, ты быть мужиком, ты не справился. Ты не справился со своей задачей, какие деньги. Будь мужиком. Панхалер. Опа! Заебись, блядь. Просто я за него потянул, и у меня бам в холостую, как будто что-то откуда-то соскочило. К 10, да, пойдет. Можно подъеду? Ай, блядь. Ага, все, у 10 буду у тебя. Давай, ага. Что вот так вот, если просто даже какая-то хуйня. Что? О, твою мать! Долбоёб нахуй! Ёба! Даня целовался утром.
Опа-на! Твою мать! Не знаю, что соберет. Вот это фура. Нет, это автобус. Это автобус. Вон фура. А фура едет? А фура следом уже. Уже следом. Вот, вылетает. Он вылетает и забирает в Жигули. Да смотри, сбоку. Водительская сторона. Вот. Все, забрали. И сколько туда? Дальше удач. А этот парень не Но судя по тому, как профессор нервно сжимает рукоятку, у него нет навыков обращения с оружием. И это плюс. Он не будет стрелять в меня. Все.
холода остались позади. Мы обогнали зиму до конца. Особо нет. Будешь с нами травить истории всякие. И пить. Ебать, срать! Все нормально же? Опа. Что там вредного-то было? Землю надо чистить, а? Мы там шарики собирали в лето. Ну да. Я знаю, просто Васю шарики. Что за херня? Красавец. Ты что, обалдел, что ли? Сейчас поедет, подожди, на хрен.